моя теперь по городам. Всем привет! Меня зовут Макс, вы на канале Такси по городам. Сегодня суббота, время почти 11 часов вечера. Я вышел работать в ночную смену. Я буду работать на Шкода Октавии, обклеенную в City Mobile, в бренде City Mobile. Планирую работать по максимуму, так как завтра воскресенье. Вот, буду работать по максимуму. Хочу в понедельник попробовать поработать в дневную смену. Так что завтра буду работать очень много. А вот он и прилетел первый заказ. Поеду выполнять путь. Да. Спасибо. Спасибо. Да я заплатил. Ну, давай. Дали 600 рублей. Ой, как ярко светит, ты как ярко светишь. Поездка стоила 484. Завершил поездку. Приехал в город Подольск. Сейчас подожду заказ и буду работать дальше. Я думаю, я уеду быстро, так как у меня на крыше есть колпак. А вот он и сразу прилетел следующий заказ. Я его беру, поехал выполнять. В путь. В общем, на второй заказ уже стою 11 минут, клиент не выходит. Первый раз сейчас буду отменять заказ. Клиент не вышел, да. Позвоните клиенту. Понятно. Давай позвоним клиенту. Абонент временно. Абонент не абонент. Клиент не вышел. Да. Прошло 12. Заказ отменен. Нормально. И что, компенсация будет какая? Нет? Оплачивать забраску. Что-то. Короче, напрямую приехал в Москву. Чувак, ситуация была такая вчера. Зашел покушать. Сижу, кушаю. Чувак подошел ко мне, говорит, так, ну, тоже работает в City Mobile, говорит, ты там через какого партнера, там, туда-сюда. Я говорю, я откуда знаю, где машину взял, там и подключился. Понятно, говорит, вот на. И он меня, в общем, подключил к другому партнеру, на всякий случай, говорит, подключись, ничего от этого не будет. Я говорю, ну давай, на всякий случай подключусь. И получается, я сегодня сделал один заказ и один отмена по этому новому партнеру, блин. А мне надо по-старому сделать еще. Получается, мне по-старому надо сделать 12 поездок еще, и мне City Mobile даст 2700 рублей. Вот. Сейчас 12 поездок сделаю, и потом попробую поработать по этому новому партнеру. Хочу сравнить, есть разница в заказах или нету. Что там, что там. Как-то так. Работаю. Ты такая красивая, с тобой веселья, ведь нежность нам не нужна свеча. Вы мне? Поздравляю вас. Здравствуйте, большой. Счастья, здоровья, любви. Вся такая белая, но не для меня. Вся такая в платье красивый день ото дня. Делаешь мотивы, дама, в жизни моей. Делаешь мотивы, но все хотят веселей. На вопрос или в краску, тебе не надо стесняться. Ведь в твоих изумрудных глазках я могу потеряться. Снова мы с тобой. Спасибо. Не, что ты? Запоздали. Запоздали, да. Это обозначено? Нет.
Что? Все нормально. Сказку. А что Сказку. Нет, я тут тупо. Я больше Не понял. Ладно, просто подумал. Нахрен так шутить. А больше никто не придет. Можно ехать. Куда? Сказку. А я на разница. Я ему говорю сказку. Бушновая. А там не указали на разницу? Нет, нет. Показали, я поехал. По деньгам 100. Кассами можно заплатить? Наличными там оставить. Да. Наличными только? А нельзя Самогон картой? только недавно перегнали. Наличные. Наличными сколько стоит? Ваш счетчик стоит. А у меня не стоит. А вот. У меня стоит. На. Ну, Ну, блин, ребята, подождите. Вы меня пугаете. Что это, ты видал? Давайте по существу. Адрес какой? Не-не-не, ты не в ту сторону выворачивай. Там Да-да-да, одностороннее движение было. Да, нам в другую сторону надо ехать. Там одностороннее А движение. я на разница, а дом... Нереально разница. А На Тушинскую. да? Давай на Вишневую. Адрес какой? Адрес, да? Сказка. Сказка, это кафе, видимо, какое-то. Да? Да. Ну адрес не скажите, я не знаю, сказка. Это Ой, на заебал, Вишнёв- как тебя зовут, да? Нет, ну на Макс. Вишневое, но... Макс, А, Он же может не знать, меня зовут кафе. Саша. что надо? А, ну Меня Санек. зовут Саша. Ну-ну. Давай вон сюда, Куда? Налево. на Вишневую. Да, Налево. конечный. Налево. По-братски. Есть такое дело? Ладно. Ну ты здесь или нет? Да, да, я тут с вами. Ты с района или нет? Нет, я не местный. М. В каком возрасте успокаивать перевозил. Макс, а вы как поступили? В дорогу появляется. Неправда. Добавь. Навали валюме? Угу. If I show you my, so you let me in. Can you just take another drink with me? Thanks. Later, Tess. Нормально. А мы что, значит, по деньгам сколько? По деньгам Сейчас скажу. 143. 143 рубля. Так, 140 ты карты не принимаешь, да? Ну, у вас наличная стоит. Переведите на карту. на карту перевести можно. Кто такси вызвал? Я. Ну, через приложение там попробуйте изменить способ оплаты. Погоди, секундочку. Если я тебя задержу сейчас на сколько минут, что произойдет? Чего 143 рубля? Давай, газуй, да? А? Вот туда вперед газуй, на второй этаж займи мне место. И вот если ты не куришь, не бери нам вот эту штуку. Как тебя зовут, Влад? Не Влад, Макс. А, есть где-то банкомат поближе, нет? Ну, не знаю. Не знаю, да?
все. Что, поедем в банкомат? Не-не-не. А как? А как? Спокойно. Давай поедем. Сколько денег тебе это? 152 рубля. Ты меня обратно привезешь хоть? Ну, привезу, да. Вот не в полиции работаешь. Да нет, в такси же работаю. Не, в том плане там увозят, больше не привозят. Есть такой вариант, да? Да? Ну да. Обратно привезешь? Обязательно. А где банкомат? Да ты сам сказал, давай доедем. Сбербанк, да? Да, Сбербанк, банкомат. Взгляните. А вот здесь вот что-то. Прямо через дорогу. Закрыто до 9. Смотри, давай вон туда до конца. Куда, налево? Да, я тебе слегка. Бью слева. Дохнут, пидоры. Давай до конца, до метро. Сколько тебе должен? Сейчас скажу. Короче, вот счетчик открытый. Похуй. До конца. Да. И где тут банкомат? Закрой машину, пошли со мной на другой стороне. Заебал крутить. Я здесь окно оставил. А, закрой, там же это. Весло. Зачем? Как зачем? Зачем я тебе дал 1000 рублей? Чтоб я вам сдачу дал. Чтобы ты сама где? Ну давай там и будь. Я не знаю. Вот сейчас я буду там. Слушай, где? Сдачи там есть, кстати. Во. Все, я понял тебя, да. Ну человека тоже не хочу, блядь. 500 рублей я ему дам. Давай там что-то вот возьми тоже вкусно. Давай. Сейчас все будет нормально. Просто не надо никого убивать. Все будет нормально. Ладно, сейчас. Я Максиму подарю 500 рублей. Сказку. Сказку, братан, давай, гони в краску. В краску. Уже здесь я на месте уже. Что там, розы нету, что ли, во? Раз, два, три, четыре. 1500. 1500 мне подогнали. Вот пулемет, блин. Все. Дашь ваш? На. Красавчик, да, блин. Как в рекламе. Вкусная. Еще? Как в рекламе я всегда. Все, давай, брат. Все, давай, пока. Все, не переживай, я на месте. Всё. Брат, от души. Короче, какой-то веселый пассажир попался, пришлось с ним до банкомата бежать. Поездка составила 332 рубля, он мне дал 500. Нормальный дядька.
Улица Народного ополчения 29, корпус 1, строение 2. Народного ополчения 29, корпус 1, строение 2. Народного ополчения. Взгляните. В общем, выполнил я вот эти вот акции. Две акции на 1500 рублей и на 2700. Вот. Сейчас хочу попробовать переключиться к другому партнеру, поработать через другого партнера. Что будет с заказами. Посмотрим, проверим, увидим. Сейчас поменяю партнера. Подключился к другому партнеру. Вот. К другому партнеру подключился. У меня тут баланс на другом партнере. Я сделал сегодня вчера, получается, в 11 ночи по нему первый заказ. Минус 49 рублей у меня сейчас на балансе. Это получается, когда вчера первый заказ вышел работать. Вот в 23:30 получил первый заказ. За сегодня пока 0. Вот сегодня начну. Сейчас время 6:50. Проехал 238 километров. Сейчас попробую полдня поработать по этому партнеру. Как-то так. Так, ехал с пассажиром 40 минут. 42 минуты сейчас показывает. Уже 862 рубля. Приехал в Краснознаменск. Вот. Дали 900. Ну, мне интересно, почему тут не пускают в город, или это не город? Какой-то КПП пропуск там у них. Какой-то КПП пропуск, я не знаю почему. Военный, не военный. Сейчас в интернете почитаю, что здесь находится. Ну, наверное, здесь заказа стоять ждать не буду. Поеду в город пустой. Еду в город, дали заказ мне, за город Ямищево 64, Одинцовский район. Сейчас сделаю быстренько заказик, посмотрим, что к чему. В общем, ехал 22 минуты, 439 рублей, оставили 500 без сдачи. Как-то так. Че, ну всем привет. Откатал я свою сегодняшнюю ночную смену. Работал вчера с 11 вечера, сейчас время час дня. Вот. 15 часов, получается, был на линии. Вот. Сейчас поставил кнопку домой, не знаю, даст заказ, поеду, не даст, пустой поеду в сторону дома. Вот. Завтра понедельник, вторник, среду поработаю. В дневную смену хочу поработать. В четверг, скорее всего, машину сдам. И возьму другую машину с брендом Яндекс.Такси. Недельку покатаюсь на Яндекс.Такси. Как-то так. Все, сегодня все опять-таки прошло замечательно. Ну, не так, как в первый день. В первый день у меня заказы стреляли вообще, дай бог, так каждому. Но сегодня в этой смене не так было. Давайте я вам покажу, какой у меня получился результат за сегодняшнюю смену. Так, давайте более подробнее я вам покажу. Вот я вчера получил первый заказ 23:30 на 474 рубля. Потом отключил этого партнера, так как в другом партнере мне надо было выполнить, я не помню, 8 или 9 там заказов, чтобы получить бонус от City Mobile. Я сейчас, считаю, этого партнера отключил, включил тот. И вот 8 часов работал по другому партнеру. Там заказы 8 сделал, мне City Mobile, считай, на бонусы отдал, я включил этого. Поэтому заработал, в общем, за вчера и за сегодня получается 3 545. И по другому партнеру. Так.
И по другому партнеру. Да я что так плохо нажимает. И по другому партнеру я заработал 4461. И что получается? 7. Ну 8000 грязи. Вот, 8000 грязи. В 11 часов последний заказ сделал. Закончил, завершил. Вот. И первый заказ получил в час. Как-то так, 8000 грязи вышло у меня за 15 часов. Да, 15 получается? Сейчас время 13. Ну, 14-15 часов. Кто там думает, что я как-то там обманываю, не обманываю. Мне пофиг на ваше мнение. Как-то так, я работаю по-честному. Вот такие вот результаты выходят у меня. Вот вчерашний день, да, там стреляло пух, один за одним, заказы, доплаты были мощные. Вот это мне понравилось. Ладно, что? Ладно, я поеду отдохну. Завтра, понедельник, вторник, среду, скорее всего, отработаю на этой же машине, машину сдам. И попробую еще недельку поработать в Яндекс.Такси. Также в ночную смену и в дневную смену. Делайте добро, добро возвращается в 2, в 3, а то и больше раз. Не только материально, но и физически, я имею в виду. Хорошее настроение. Вот как-то так. Я вам свой лайфхак на следующем видео, возможно, открою, почему у меня выходят такие вот ценники. Потому что я либо в конце смены какое-нибудь хорошее дело сделаю, там бабушку через дорогу переведу, в магазине там дверь открою кому-нибудь, пропущу. Сегодня вечером я это сделаю, или завтра утром перед работой. Это надо делать обязательно, чтобы добро возвращалось. Да, блин, совсем забыл сказать. У меня что по заправке выходит? Я вот проезжаю примерно, сейчас пропадет. Вот 400 километров я в среднем проезжаю, 400 километров. 430, 380, вот так, это в среднем. И заправляю бензин на 1500. На 1500 сейчас заправлю, у меня будет полный бак. Вот сейчас 1500 у меня съела. Сейчас заправлю, поеду на 1500, будет полный бак. Завтра опять так же стрелка будет. Ну, примерно такое же положение. Расход топлива на этой машине у меня показывает 8,2 литра. Как-то так. На этом точно все. Всем пока. Мама, я теперь по городам.